Доброе утро, дорогие друзья. Ветер у нас сегодня с Азовского моря, поэтому вот оттуда, как-то так сказать, такая здесь благодать. Ветер сейчас около 4. Ветер у нас сегодня с юго-западный. А вот эта белая цапля к нам прилетает. Время 7:20 утра. Это уже вид на Таганрогский залив. Сегодня 21 августа 25 года. И нам сегодня обещают шикарнейшую. Температура поднимется до плюс 28. Шикарнейшая каталка обещают нам с 2 часов до 7. Ветер фоновый будет больше 6. Максималочка будет в 16 часов. Это будет 7 метров в секунду и 8,3 на порывах. При таком ветре я буду использовать парус 7,5, парус, правильно говорить, крыло 7,5, и фойл можно использовать 200 и 1800. Я буду использовать 1200, так как буду сегодня учить повороты. Мой вес 102 килограмма. Если у вас вес меньше, естественно, можете использовать меньшие фойлы и крылья. За подписку обнимашки. Ну, это наша коса долгая. Без своей маленькой косички.